Запущенный кашель. Как вылечить в домашних условиях быстро и бесплатно? Так что тема очень интересная. Начинаем. Это только кажется невероятным. Здравствуйте, друзья. В общем, поговорим сегодня на такую тему, как запущенный кашель. Как вообще вылечить в домашних условиях, как можно быстрее и без лекарств. Что вообще такое запущенный кашель? Это кашель, который не прекращается уже больше 2 недель. Это считается запущенный кашель. Кашель — это реакция организма на какой-либо сбой, в частности в органах дыхания. Скорее всего, это проблема с легкими, бронхит, либо вы простудились, грипп. Также может кашель быть из-за того, что воспаляется гортань и тоже может вызывать кашель. Запущенный кашель, чтобы определить из-за чего, нужно сходить в больницу, посетить вашего лечащего врача, чтобы он сделал вам рентген легких, направил вас и уже выяснил причину кашля. И исходя от результатов УЗИ, назначил вам соответствующее лечение. Ну и, конечно, он назначит вам кучу дорогущих лекарств, которые, не всегда у всех есть возможность купить, приобрести, потому что доходы у всех разные. И как же лечить, если вот, например, нету денег совсем, да? А дома, например, как бы тоже боись, а вдруг вот я буду дома лечиться и не поможет. Ну, нужно, во-первых, отгонять эти мысли, настраиваться на позитив. Начинать нужно, конечно же, вот вы определили причину, например, у вас бронхит. И начинаем лечить бронхит. Чтобы вылечить бронхит, нужно снять воспаление. Воспаление снимается чем? Конечно, ни в коем случае нельзя сразу налегать активно на антибиотики. Потому что антибиотики не всегда помогают, еще и наносят существенный вред вашему здоровью. Есть очень много домашних рецептов, которые помогают избавиться от кашля за несколько дней. Первый рецепт — это, конечно, обыкновенная ромашка. Берем 2 столовые ложки цветков ромашки, заливаем 1 стаканом кипятка, настаиваем полчаса и пьем по полстакана 3 раза в день через 2 часа после еды. Курс лечения 10-14 дней. И кашель пройдет. Ромашка является отличным противовоспалительным, антибактериальным и укрепляющим иммунитет средством. Хорошо помогает отхождению мокроты из легких и снимает воспаление с бронхов. Устраняет главную причину кашля — это воспалительный процесс в органах дыхания. Дальше, кроме ромашки, что еще можно посоветовать? Это обыкновенное алоэ. Как ни странно, алоэ, а еще лучше с медом, отлично помогает справиться даже с самым застарелым и запущенным кашлем. Прежде всего, берем 1 столовую ложку мякоти алоэ, берем столовую ложку меда, хорошенько размешиваем и принимаем по 1 столовой ложке 3 раза в день после еды. Курс лечения 10 дней. Помогает избавиться от мокроты, вывести мокроту из легких и устранить причину кашля. Как быстро остановить приступ кашля? На моем канале есть видео, могу вам ссылку закрепить в комментариях. Но я вам это упражнение покажу, как я его делаю, как я его немножко усовершенствовал. Например, у вас сильный приступ кашля, вы ничего не можете с этим поделать. Просто берем и задерживаем дыхание. Например, сильный кашель, там мы не можем остановиться. Просто не делаем никакого вдоха, просто закрываем рот и не дышим. И сколько
можем продержаться, столько и не дышим. Это поможет остановить приступ кашля. Также еще хорошим средством от кашля является, чтобы быстро остановить приступ кашля, попробуйте бурячный сок. Ну, свеклы взяли, со свежей свеклы, натерли на терке и выдавили сок. И принимаем по 1 столовой ложке 3 раза в день. Хорошо помогает. Также очень хорошо помогает справляться с кашлем. Это чеснок. Берем чеснок, мелко нарезаем, очищаем, мелко нарезаем. Например, 3 зубчика чеснока заливаем стаканом кипятка и настаиваем там хотя бы 1 час. И принимаем по полстакана 3 раза в день. Вот такая вот чесночная вода, она помогает справиться с приступом кашля и снять воспалительный процесс. Дальше, если, например, кашель, затянувшийся, запущенный кашель, сопровождается высокой температурой, которая длится уже больше недели, срочно обращайтесь немедленно к врачу, идите в больницу, потому что если у вас кашель просто без температуры, можете лечить дома. Если температура не спадает, вы плохо себя чувствуете, вы вялый, кашель не проходит, чувствуете боль в груди, обязательно обращайтесь к врачу. Тут уже самолечение противопоказано, очень может опасно быть. Поэтому не рискуем и идем в больницу. Дальше, что еще помогает справиться от кашля? Кашель, как ни странно, еще вызывает затянувшийся кашель, прием некоторых препаратов. В частности, когда мы принимаем препараты, например, от давления, очень часто побочным эффектом является кашель. Если вы, например, принимаете какие-либо препараты от давления, и вы начали кашлять, то бросайте пить этот препарат, переходите на другой. И кашель тоже пройдет. Потому что многие не читают инструкцию к лекарству и принимают по-своему, как они там считают нужным. Но этого делать нельзя. Нужно, прежде чем принимать какой-либо препарат, проконсультироваться с врачом и внимательно почитать инструкцию, как принимать. Так что, друзья, что я хотел вам еще сказать. Для профилактики кашля, конечно, нужно укреплять иммунитет, заниматься закаливанием, заниматься спортом, не переохлаждаться, вести здоровый образ жизни, бросать курить. Ну и, конечно же, больше позитива. Без этого никак. Так что вот такое видео получилось. Если вам понравилось, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал, нажимайте кнопочку спонсорства, становитесь спонсорами канала. И всем пока, будьте здоровы.